Здравствуйте. Представляю вашему вниманию чехол клавиатуру для планшетов 7, 8 и 9, 10 дюймов. Вот так выглядит наш чехол клавиатура, как, как такая вот кожаная папочка деловая. Это необычный чехол. Этот чехол идет с клавиатурой, полноценной кюрти клавиатуры, то есть вот такая же, как на компьютере. То есть данный чехол превращает ваш планшет в мини-нетбук. То есть он у вас полноценный, получается, мини-нетбук. Сзади в данном чехле у нас есть вот такая вот подставочка на резиночке, то есть для того, чтобы мы могли его поставить вот приблизительно в такое положение, и, соответственно, чтобы вам было удобно печатать, чтобы не, было, не приходилось его облокачивать на стену, либо там еще на что-то. Вот сейчас мы вставим сюда наш планшет. Верхняя защелочка у нас обязательно идет с фиксатором она фиксируется потому что ширина планшетов неважно сколько дюймов она разная то есть 7 дюймов планшеты бывают разной ширины абсолютно подключается наш чехол клавиатура с помощью кабеля micro USB если у вас другой какой-то разъем идет хотя в современных планшетах идет разъем только micro USB если у вас все же идет какой-либо другой разъем, то э, без проблем э, на рынке существует огромное количество переходников, э, стоят они не более 15 гривен, я вам гарантирую. То есть если вы видите их более чем за 15 гривен, это уже обдираловка. Вот, поэтому переходнички всегда существуют с микро USB, на мини USB и все такое, то есть огромное количество. А в данной, в данном планшете клавиатуре стоит полноценная настоящая клавиатура, как и у как компьютерная клавиатура. То есть при нажатии, например, вот на Caps Lock, вот мы нажимаем, у нас загорается зелененькая кнопочка, как вы видите. И при нажатии на Hamlock. У нас тоже загорается зелененькая кнопочка. То есть, ну, в общем, она полноценная, как и на компьютере. Ничем не отличима совершенно. Клавиши выполнены очень мягенько, очень э, качественно. Вы видите это, то есть, очень достаточно качественные клавиши. Набор э, я про, покажу сейчас, как происходит. То есть, у вас э, получается, как видите, полноценный э, нетбук. С помощью данной клавиатуры. Сзади клавиатура у нас достаточно плотная, основа у нас очень плотная, поэтому задняя часть планшета у вас достаточно защищена при переноске его куда-либо. Передняя часть у нас также стоит с защитой плотной и еще плюс клавиатура. То есть передняя часть планшета скажем так, сам дисплей, основная часть вашего планшета будет еще больше защищена, чем задняя часть. Вот так он выглядит в закрытом виде. Вот, вот это, соответственно, спрячется, когда вы его оденете. И вот так вот магнитная застежка у нас здесь есть. И, в принципе, вот так вот вы его можете с собой переносить, просто как обычную папочку. Данная чехол клавиатура у нас на планшет 7 дюймов, соответственно, от размера, от геможа вашего планшета и от геможа чехла клавиатуры будет зависеть его и цена. На сайте цен я укажу обязательно, то есть, соответственно, чем больше чехол клавиатуры, тем цена немножечко выше. Но отличаться сильно цены не будут, обещаю. Вот так вот у нас... Вот давайте мы сейчас вытрем. Вот так у нас проходит, происходит набор, допустим, шрифта. Так, где у нас буква Т? Я медленно очень печатаю. Ага, привет. Вот она у нас вот такой вот набор стандартный. Вот я нажимаю и пошел у нас печатается текст. Для того, чтобы изменить язык, вы должны нажать Shift и пробел. Не так, как в стандартном Выборе, а именно Shift и пробел, Shift и пробел. И вот у нас э, меняется клавиатура, э, то есть меняется текст на русский. Блин, никак не сконцентрируется наша камера. Угу, всё. Сейчас мы пишем на английском, теперь уже на русском. То есть вот так выглядит данный э, чехол клавиатура. Очень удобная вещь, очень прикольная вещь, стильная. И очень-очень удобная. То есть, где бы вы ни ехали, в поезде или еще где-то, чтобы дисплей не дрожал, вы можете играть в свои любимые игры, смотреть фильмы, смотреть и переписываться с друзьями в соцсетях, Одноклассники, ВКонтакте, общаться по скайпу, и вам не придется при этом держать, удерживать планшет на руках, потому что данная клавиатура сделает все для, за вас. То есть, она его уже фиксирует полностью. Есть у нас вот такая подставка. Поэтому ну, такую удобную вещь я советую. Тем более, ее цена совсем маленькая, совсем низкая. Поэтому, э, я думаю, стоит приобрести. И плюс ко всему, ваш э, планшет полностью защищен. Будет полностью защищен от, э, скажем так, внешней среды. Это был магазин MobileGold.com.ua и я его менеджер Цируник Тарас. Спасибо большое за внимание. До свидания.